Вітаю з вами в студії Віра Кондразева. Сьогодні ми поговоримо про ситуацію з пляжами та парковками в Одесі. Я представляю гості студії Юрій Борщенко, голова Одеської обласної асоціації роботодавців півдня України. Юрію Миколаївич, вітаю вас в нашій студії. Добре. Є постанова Кабміна від 1 квітня про заборони брати гроші за паркування тільки за допомогою паркувального автомату. Можна це робити. Що відбувається з цього приводу в Одесі сьогодні? Я бы хотел сказать, что э, постановление Кабинета министров не выполняется. Нет э, контроля за исполнением э, постановления э, Кабинета министров. Это э, на совести чиновников э, местных органов самоуправления, которые должны исполнять и контролировать э, парковки пляжи в том, как они исполняются и исполняются договора, которые заключаются с арендаторами, которые передали части наших пляжей. И в особенности это неудобство для наших граждан и, я сказал бы, такое неуважение в особенности к нашим ветеранам, пожилым людям, угу. простым гражданам города. іменно вплнення в тих умовах, на которых mm -hmm. они взяли в аренду. І хочу зрозуміти, які масштаби недотримання цього закону в Одесі? Е це якісь локальні парковки чи це масово? Я вам скажу, що это, э, начиная от 16-й станции, заканчивая Лузановкой. Е тут повністю не не виконання, не ісполнення, як будто йде якийсь саботаж. Е ми понимаємо, що в этом кроється очень большие э на наличных средств, которые не поступают в государственный бюджет. Мы это видим и контролируем по парковкам. Все парковки КП-сервис передала физическим лицам, которые уплатили единый налог и изымают наличные средства, которые запрещено изымать. И в руки брать наличные средства на парковках это э, должностное преступление, и это преступление, э, как говорится, оборота наличности. Я знаю в том, что э, вот мы по КП, КП Лузановка, переулок Векселя. Mm -hmm. э, был подан э, иск в суд, и Приморский суд принял э, решение э, демонтировать шлагбаумы э, на въезде и на выезде именно по перекрытию э, дороги, переулка. Это было совершенно сделано сейчас. В данный момент э, мы контролируем, и проезд свободен, э, свободен именно по этому переулку. Но мы видим эту картину в Аркадии э, 10, -е, 9, -е, 13 статьи оно дальше продолжается стоят шлаубамы изымаются средства э, при э, посещении общественной, общественности и если возникает конфликт э, сразу же пропадают эти парковщики пропадают э, э, вывески э, стоимости там, за проезд 10 гривен и вы себе представляете что если машина заехала э, вот, как мы на, э, на парковке на пляжах э, э, Лузановки 7 гривен в час вы себе представляете машины на выходные дни. Вот я сейчас за эти четыре дня э, прошелся именно по э, Капелу Зановка. Э, ну, я вам скажу, что более тысячи машин только стоит именно в парковой зоне везде. Вы себе представляете по, по, по 7 гривен в час. Какие обороты? А Капелу э, отчиталась отчитала за год, что со всех четырех въезда, которые были закрыты, всего 40 с э, чем-то тысяч. Э, дано прибили в бюджет города. Вот та-та-да, э, зачем это нужно, если у нас есть КП? Ну, якщо є ті, хто може платити гроші і не думають про те, що вони порушують теж закон на сам... насам, насамправді, э, то про що це свідчить? Про те, що наші люди просто не знають. Ні, ні, ну, я... ви скажете, що, э, вот эти были поставленные э, шлавбамами і, э, доходили случаи до, а, Вот как Капелузановка было, что э, человек, который пробовал там два дня, из него требовали 700 гривен за выезд, шлагбаум не дошло до э, мордобоя, человек попал в реанимацию, есть на это и э, акты э, случая в милиции, но так оно все и закрылось. Поэтому, а комед... кто-то был наказан за это? За это никто не наказан. Только изняли комед... шлагбаум. Да, да, да. Поэтому и по сегодняшний день э, они умудрились, что они теперь оставили один шлагбаум в этом парковой зоне, сделали проезд через парковую зону и снова паркуется только в парковой зоне. Поэтому контроль именно со стороны КП э, э, парк сервиса, именно с управления транспорта, который курирует, это и городские власти, и контролирующие органы, потому что везде на этих, э, как сказать, э, в КП Лузановку, в Аркадии, во всех есть отделение милиции, есть контролирующие органы, которые следят за э, использованием коммунальной собственности для пополнения бюджета. А не только, значит, здесь идет я скажу, групова корупція, перевищення влади, і в цьому участвують саме е міські власті в поборха незаінтересоване поступлення наличності. Добре, а ну в таку в таку тотальну ситуацію безладу, що робити приїсічним громадянам, які хочуть відпочивати, ставити десь свої авто, а що вони можуть зробити? Я скажу о том, що е города Одессы э, должны э, перестать бояться. Они не должно быть апатии безразличия к этому э, беспорядку, который творится у нас на на пляжах, на парковках. Они обязаны просто э, выполнить гражданский долг. Это написать заявление, если случился в них конфликт с э, э, охраной или с работниками, те, кто взяли в, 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 в аренду на, на пляже. Не предоставление Есть районы отделения милиции, там сразу же. Нужно написать заявление гражданину, когда через канцеляр записывать заявление, копию себе оставить, и потом, если не исполнение или в раз, подавать в прокуратуру. Чем больше граждан будет выполнять свои как гражданские долги, будет обращаться в прокуратуру, и в вот, одной ну, посредством массовой информации уже слышали, что прокуратура обратила внимание на волнение граждан, вот эти случаи на ибица вот на в Аркадии, где полностью перекрыли весь пляж. И, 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 и причалы, где не допускают. Э, самое странное в том, что э, да, можно оказывать услуги, и это есть право, если в аренду взял услуги, но услуги должны полкать порядочно. Человек взял, шезлонг заплатил, если имеет средства, захотел не на песку, а на эту, поставил, но остальные должны стоять в стороне, и свободный пляж должен быть. А то, получается, они их расставили до воды, угу. приходит простой гражданин, у него негде остановиться. А сколько взимают за вход частного? пляжу. Провадно. Ну, смотри, разные 10 гривен и в зависимости от того, какие услуги и, и как это за, этот, за лежак, сколько берут там там все отдельные услуги: за, за душ, за туалет. И я вам скажу другое, что написаны места для инвалидов и для ветеранов для ветеранов именно. Значит, души закрыты, написано для инвалидов нарисовано знак написано: ключ находится у охранника или где, значит, инвалид должен на коляске подняться где-то, пойти найти ключ, чтобы пойти в душ или в туалет пойти. Туалета закрыто? Да да, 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 закрыто. Поэтому вот отношения именно скользкие, эти пандусы, которые вот не нельзя съехать к пляжу к чему, все это скользкое. Нету, я вам скажу, что э, нету ухоженности и нету контроля. Э, заключу, если городская власть отдала в аренду, значит, они должны смотреть, чтобы э, э, эти выполнялись условия аренды. А эти 30%, которые должны быть вільними абсолютно, они в каком состоянии? Они в очень отвратительном состоянии. Я вот прошел от 16 станции до, вот, до Аркадии, да, и мне было просто, сравнивая те годы, вы знаете, что несколько только спусков к пляжам, где можно пройти по простому гражданину, а там, где можно пройти, мусорные ящики, все валяется, побитые там лежаки пару есть. Значит, инвалиду или ветерану, простому гражданину, негде даже положить свое имущество. Негде скрыться от солнца. Нету туалетов, нету ничего. Нету, как говорится, альтернативных услуг для граждан города Одессы. Как сказать, малообеспеченным именно ветеранам и пенсионерам, особенности инвалидам. Это вот, э, меня очень обидно в том, что вот именно для инвалидов, для тех, кто э, уже в преклонном возрасте. Mm -hmm. За умовами аренды нужно э, чистить пляжи, эти 30%, які. Они они обязаны Соблюдать и поддерживать все, На всей да. территории а, На вашу думку, поревнено с Минулым роком, ситуация погиршилась? Я вам скажу в том, что В этом году, в прошлом году Тоже было отвратительно, и вы помните, какие были Скандалы, также и по парковкам И по соблюдению условий И самое странное в том, что Перед новым Сезоном друзья, пляжным Проходит комиссия Проходят все, начинается все Фотеравіси, ми устроїмо, ми наведемо порядок, ми привіком к відповідальності. все на місці і залишилось як було. і що стало хуже. Юрій Миколаю, час програми вийшов. Останнє те, що мають знати наші громадяни: вхід до пляжу вільний, чи то приватний пляж, чи це ці 30% відсотків про які ми кажемо, платні тільки послуги. Послуги знову ж таки, якщо ви стикаєтесь з такою проблемою, треба писати заяву, звертатися до. суду, если все э, будут делать, то, возможно, э, будет и как-то э, повлиять на эту ситуацию. К, к общественным организациям, э, тем, кто, кому, те, тем, которые мне безразличны именно вот это состояние. И я вам хочу в том, что э, все в руках э, граждан города, и они должны требовать э, за те налоги, которые оплачиваются в городскую казну. И я э, знаю о том, что граждане не безразличны в том, сколько поступает на Налогов. Угу. Ну що ж, бажаю вам успіху у вашій справі. Дякую за те, що ви прийшли до нашої студії. Ну а нашим телеглядачам я нагадую, що сьогодні в гостях у нас був Юрій Боршенко, голова Одеської обласної асоціації роботодавців півдня України. До зустрічі.